В центрі Майдану у вулиці Хрещатик Хрещатих, 11 відбулася прес-конференція коло довіри про упорядкування Майдану. На прес-конференції були присутні Олександр Кривоносов, Сергій Паярков, Руслана Лежичко та інші. На Майдані повинна бути чистота, порядок і дисципліна. Потрібно приступати до активного прибирання та відновлення території Майдану. І це є нашим спільним завданням. Майдан має стояти, доки вимоги народу не будуть виконані. Але місто має бути чистим. Коло народної довіри оголошує порядок на Майдані. Ми збираємося цю неділю 12-й годині на вічер. показати, що Майдан є і що він може зробити сьогодні. Всі, хто проти дій Путіна, проти війни Путіна щодо України, всі, хто не погоджується з фальсифікованим приєднанням Криму, всі, хто хоче підтримати кримчан Українських військових, українських татар, всіх, хто хоче підтримати наш Харків, наш Донецьк, наш Дніпропетровськ, наше Запоріжжя, наш Херсон, наш Маріупіль. Всі ті міста, які були, їй залишиться Україна. І всі, хто хоче показати світу, що Україна єдина, ми просимо пройти цю неділю на вічі. Це віче конкретно проти війни Путіна. Путінське хамство воно не може не бути непоміченим. Тому я також приєднуюся до заклику приєднатися до віче, яке буде в неділю. Дякую. Друга ситуація в країні. І другі сьогодні результати. Два дня збирались представники всіх сотень в українському домі, в камбі достатньо жорсткий був розговор. И единое мнение, что Майдан должен сам навести порядок. Вода... Майдан должен стать жестче, дисциплинированней. Мне это близко как полковнику Афганцу, и безусловно с высочайшим принципом дисциплины. По-другому оно никак в такой ситуации не должно быть. Майдан ни в коем степени не должен разлагаться. Должны быть убраны все деструктивные элементы, все, кто абсолютно не имеет никакого отношения. Майдан – это открытая площадка, куда особенно выходные дни имеют доступ к являниям. Но это место не только глубочайшей памяти, но и начала совершенно новой истории Украины. И все любые другие действия будут расцениваться и Коломдевира, и Советом сотен, и новоизбранным э, группой комендантов, не будет сейчас единоличия в этом отношении, будет расцениваться как прямое предательство. Теперь то, что я хотел бы еще сказать, пользуясь тем, что здесь собрались СМИ. Буквально полчаса назад у меня состоялся разговор со всеми командирами частей, которые находятся в Крыму. Я дважды жил в Крыму, сумел пробраться в эти воинские части, особенно мне близок батальон морской пехоты «Феодосия». И к величайшему стыду и сожалению я хочу вам сказать, и я думаю, что мы в воскресенье дадим этому оценку. И... Думаю, что поддержат меня все, мы должны обязательно встретиться с Турчиновым, с присутствием министра обороны и Брубия, потому что час назад началась сдача частей. Всех частей в Крыму. У людей нет приказа по сегодняшний день, что и как поступить. В полном возмущении находятся командиры. Буквально вот перед тем, как выйти к микрофону, я говорил с командиром батальона морской пехоты Феодосии. Батальон морской пехоты в Кирчи полностью поднял российский флаг. Командование Академии военно-морских сил в Севастополе подняло российский флаг. Всего несколько курсантов спел один Украины, остальные все присягнули. 15, 15. 15 человек. Остальные все присягнули, наверное, с России. На территории батальона морской пехоты в Феодосии сейчас полным ходом идут русские военные, гражданские не участвуют. Это единственный сегодня батальон, который старается держать и не дает ключи от складов. Что такое батальон морской пехоты в Феодосии? Это по высшей категории военизированное подразделение, потому что оно 3-4 раза в году принимает боевые учений, участия в боевых учениях. То есть там полная стопроцентная экипировка. Все, все лучшее, что есть в все есть у них. Они не сдают пока ключи, но прессинг идет колоссальный. Прессинг идет колоссальный на семь. Три варианта. Первый вариант. Или вы переходите на сторону России и получаете все блага. Второй вариант. Вы сдаете оружие, выходите, не принимаете присягу на верность Россия, но не остаются вам и служебные квартиры, вон. И третий вариант: вы уходите и на материковую часть. Как уходите, не сказано. Ни грамма бензина, ни топлива, технику выводить нельзя, на чем выезжать нельзя. Даже извините за слово, как мне сказал сейчас командир батальона, паршивый стул за пределы батальона вывести нельзя. Поставлен вопрос это имущество России. Это ситуация, которая сейчас, в последний час, происходит в воинских частях. Вот это абсолютное... Вчера кто смотрел Савика Шустера, выступление Гриценко, Кричко и гражданских по этому поводу, это Гриценко говорил о том, что у нас есть два дня, как вы видите, на сегодняшний день никаких двух дней. Даже не прошло и суток, как это началось. Да, Руслана правильно сказала, что бескровно. Но это с таким колоссальным материальным позором для военных. Я другого слова, как военный человек, не могу найти. И мне бы хотелось, чтобы Турчинов этот позор пережил. И ему придется за это отвечать. Второе. Буквально пять минут назад позвонила мать военнослужащая Святосийского батальона. Это вообще нет, нет никакого объяснения. А сейчас прямо после конференции еду в департамент образования Министерства обороны. Я хочу получить ответ. Построены курсанты в училище спецсвязи при КПИ. Им сказано, все кто с Крыма, вот вам 200 гривен, документы и вон с Украины в Крым. Что за распоряжение? Кто дал такое? Как можно так относиться? Это проходит прямо сейчас. Курсанты стоят на плацу. Нет этому объяснений. Я считаю, что вечер разберется и в воскресенье обратится ко всем жителям и Украины, и Киева. Но я думаю, что вечер поставит сегодня вопрос о немедленной встрече с Турчиновым. И мы требуем получить ответ, что же происходит и как эти вещи... У меня есть как у военного человека, как эти вещи называются. Что касается крымских татар, это народ, который наш по вере. Все время на Майдане я выступал от имени мусульман, я говорил, мы поддерживали, но то, что сегодня мы делаем, это уже поздно, это вчерашний день. И я честно вам скажу, что все-таки одна треть крымских татар проголосовала за Россию. Это уже совершившийся факт. И то, что сейчас обещают крымские татарам, безусловно, это то, что внесет раскол в этот коренной народ. То, что делает Верховный Совет, это правильно, но это опять же слишком поздно. И опять это вопрос политический, почему это происходит. Плюс в воскресенье, я думаю, вы услышите шокирующие вещи, которыми мы располагаем. И я хочу, чтобы это услышал весь украинский народ. И я думаю, после этого вечер не разойдется, пока не появится Турчинов и Ценюк на сцене Майдана. Поэтому я обращаюсь к вам, как средство массовой информации. Это будет действительно другой вечер.